Давай еще толковечек. Значит, мы собрались здесь сегодня в преддверии полнолуния и лунного затмения, чтобы призвать силы, значит, древних и не только древних богов нам в помощь, и чтобы, значит, новый мир начался с нас. Вот. И ну, мы все-таки развели этот хтонический костер на краю леса, э, на краю этой дикой реки, вот, чтобы все у нас удалось. Вот, во славу всем богам, например. Так что всем хай.